Ни кровать, не ни диван, ничего, копчал. Вот система людей, мы наблюдаем, никто видеть. Это нам нарисовали дети, мы 1 сентября проводили здесь занятия, она стала крыша. Это сторона массота. Далее сторона. Не но стараемся что то делать. Это у меня примечание, люди в, в Харькове 75 гривен, вот это по 2 гривны, и 60 гривен сюда. Наклеили, сделали, и мы сэкономили 650 гривен. Это ушел за сказку положено. Это у меня захист вечизны. Тут я еще планирую, когда будет захист вечизны предмет со школы, приходит сюда. Плац есть, здесь проводят. А, там как мы сделаем отопление, Будем класс сделать для девочек медицинской подготовки. Видите? Почему? Сама задача в чем? Когда человек знает медицинскую подготовку, он может спасти жизнь человеку. Вашего ваша отметил. Самого лучшего. мы его восстановили, установили. В связи с тем, антенны нету, но через речку... А кого-то Ой, она еще в 60 году. 60... Шерез... Советская... Шерез... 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 второго. Советская... Да, Советское время. Ну, работа, рабочая. Боевой пост, реально, здесь, в случае где-то войны, здесь, да, случае, есть боевой пост, пропадаем, когда пропадаем. точка, там, да, там девочки, мальчики сидели, там у меня будет секретка. Да. Здесь пункт управления меня, сразу, мы уходим сюда. С точки зрения стратегии, вот, вот должен быть, конечно, с другой стороны, неправда. Ну, хорошо, то есть это а я поражен. А -а -а -а. Вот это что у него есть родина, которая ну, для выхования рубы. Постана. Но ее не можем открыть, потому что Кто запрещает. Кто запрещает? Так пока уже решилось. Все решилось да. уже. Офицер, между прочим. Вместе Кадровый, кадровый. Кадр офицер. Вместе служили. Здесь 40 батальон, 8 учебный центр. А то ли в Югославию десантников туда отправляли. Черкасская гвардия, 23-я бригада. А, а с учились в одном училище. А -а -а. В Новосибирске.

в рамках посещения района, района области, посетил Лепетиху. Я поражен военкоматом, который находится в Великой Лепетихе. Во-первых, военком патриотичный, человек, который находится на своем месте, призвал людей, юристов, предпринимателей, людей, которые в реальном секторе, которые работали в мирной жизни в различных секторах народного хозяйства. Здесь это боевые офицеры, боевые солдаты, которые готовы в любой момент приступить к выполнению боевых заданий. Если бы у нас в каждом районе области был бы такой военком, то поверьте мне, я бы каждая женщина в Херсонской области могла бы спать спокойно. Теперь наша задача найти образцовые военкоматы по образцу Лепетиха я уверен, что такие военкоматы еще есть в нашей, в нашей области, взять их в пример будем проводить обмен опытом и людей, которые сегодня патриотично выховывают молодежь, которые сегодня патриотично подходят в воспитании, в воспитании солдат, военнослужащих, которые фактически там руководители на местах это кризис менеджеры только в рамках военкомата это люди, которые сегодня будущее украинской армии не те военкомы, которые, вы знаете, зарабатывают на горе украинского народа, а те военкомы, которые за свои деньги, доставая из деньги свои зарплаты, покупают обучающий материал. Которые берут, берут свои деньги, опять же, за свои зарплаты и оборудование, которое с 62 -го года, нам сегодня военком, военком показал радиостанцию 62 -го года, которую он лично перебрал, нашел специалистов, великолепетихи. И сегодня эта станция работает. Это тот военком, который сегодня своим примером показывает любовь к родине. И вы знаете, сегодня первая задача моя, я объезжаю глав природных администраций, знакомлюсь, изучаю вопрос, изучаю вопрос экономики, изучаю вопрос, насколько они любят людей, какая у них, насколько они эффективные кризис-менеджеры, насколько они сегодня соответствуют новому времени. Ведь сегодня президент Украины сказал, что мы строим новую страну с новыми подходами. Сегодня также надо обращать внимание на территории Херсонской области и к военкоматам. Сегодня Херсонщина – прифронтовая зона, и фактически военком – это второй человек в районе. Первый человек – это глава района, второй, второй – военком. И вторая моя будет командировка по области, связанная э, с анализом работы военкомов. Те военкомы, которые не соответствуют духу времени, не соответствуют духу прифронтовой зоны, будут ставить задачу перед президентом на, смену, на, на замену их. А такие военкомы, как Великолепетика, хоть у него, скажем так, жесткий в какой-то степени дух, может нестандартные, нестандартные решения, таких людей, наоборот, будем подтягивать, таких людей будем ставить пример и будем думать, как этих людей мотивировать. Вижу, что как к нему относятся односельчане, вижу, что с пониманием, и сегодня как раз на этих людях, на этих людях будет строиться новая украинская армия не буду, потому что мы, знаете, мы не говорим и делаем. Мы должны быть делать своими руками, своими э, мыслями и мысли восполнять в работу. Я хочу сказать одно, что у нас перспектива военкомата, мы восстановили, перспектива сейчас восстановить, сделать это э, третья школа, это э, будет рота охраны. в перспективах это развед школа будет для маленьких детей, юный десантник. Також в данный момент мы сейчас разрабатываем, восстанавливаем тир, который был раньше заброшен еще в 60 в пятом году, когда все было, там деревья, вот такие здесь деревья, это по 20 сантиметров, все вырезали, зачистили, подходятся учебные места. И планирую следующее. Перспектива, что здесь, на нашей территории, была кустовая подготовка військовозабовязанных обо школьников по 3000 выхования. Не вести, но у каховку в город вести, чтобы меньше было затрат из бюджета. И так уж вы видите, что у нас и речка есть, и поля и... Леса посадки посадке для изучения этой чистки подготовки. А что наши дети будут лучше. По радиоостановку расскажу, она была заброшена, валялась, покрывалась плесенью. Ну, восстановили, пришли специалисты, попросил, сделали. Сейчас она, видите, как в рабочем а состоянии. Что она где она Я ее Связь всегда нужна для управления войсками. Это первое всего. Если нет связи, нет управления, нет руководства, войска стоят, ничем не работают. Сами понимаете. Всегда должно управление. И тот, кто управляет ними. Ну, Спасибо и, за внимание.